Прежде всего стоит отметить, что с самого начала, первые 20 минут, что-то внутри нас происходило, возможно, какой-то страх был, опасение, возможно, слишком большое уважение к сопернику. Но тем не менее, когда ребята справились, когда поняли, что даже с таким соперником можно играть, то это уважение уже превратилось, скажем так, в более паритетную вещь, и не было уже места паники. Ну, также надо учесть, что такая ситуация позволяет нам понимать, какой командой мы являемся. И как меняется матч в зависимости от того, что мы делаем на поле. То есть сначала мы э, сели немного назад, больше пытались как бы, играть по от соперника, и после того, как мы уже взяли больше-чуть инициативы в свои руки, то и матч начал спалать за Я надеюсь, что игроки из этого извлекут определенный урок. Я думаю, что игроки извлекут правильный урок из этого матча, сделают верные выводы и, соответственно, будут играть по-иному. То есть первые 20 минут не повторятся, они поймут, что второй тайм это именно а, та игра и та а, версия, которую они показывали во время второго тайма. Здесь будет присутствовать и в ответном матче, и мы сможем, скажем, показать свои лучшие качества, а не а, позволять матчу пускаться на самотек. И если мы, увидев, как вы сказали, соперников в действии, а, сегодня на поле, то я думаю, когда мы поедем уже в Англию, то мы увидим другую команду с нашей стороны, совершенно другой коллектив, потому что они уже, наверное, извлекли определенные выводы и понимают, как играть.